дніпрових кручах у полоні мріз. Бачу, як квітучі рідних образці на зелених схилах стародавня Русь. Україно мила, за тебе молюсь, брату. Але нащадків Бога благаю за твоє щастя, за світлу долю, зоряну днину, Богу молюся за Україну, Богу молюся за Україну. Я молюся Богу за дітей твоїх, за батьків стареньких, за дітей твоїх. Боже мій єдиний, я твоє дитя, прошу країну. Фірмал в Метрополітен опере. Пожалуйста, давайте встретимся. Овациями, друзья. Я скажу, тут умение. Grande, grande, carissimo, cara, cara. Dimmi, dimmi, cosa è successo? Cosa è successo? Ma che non fa niente, signor. Va bene. Я з вашого дозволу. Справді, для всієї Франції здоров'я, успіхів і співайте многое-многое літ, ще багато-багато десятки років для цінного світу, як ви це робите. З днем народження! Дякую, дуже щиро дякую. Thank you very much. Mille grazie, mille grazie. La prossima volta. Маестро, спасибо вам большое. Василий. И Вероника Чикалев, королева Бьянда. Я очень благодарен, друзья. Обычно, знаете, так получилось, что мне предложили стать кулинарным поваром и разработать десерт. И мы вот вместе с этой прекрасной девушкой, молодой красавицей, с компанией Vietmix сделали чудесный шоколад трюфель маэстро. Мы сегодня вас угостим, действительно. Я очень рад, я думаю, он очень вкусный, экологический. Я не кушаю шоколад в Украине принципиально, потому что там очень много пальмового масла. Я это не ем, и особенно не ем особый шоколад. А так вот, вот трюфель маэстро, я вам очень благодарен за то, что вы сегодня с нами. И, как говорится, делайте свои шедевры, и чтобы наша жизнь была немножко-немножко слаще. Спасибо. Браво, спасибо огромное, друзья. Да, сегодня вы сможете увидеть, и на ваших столах окажутся именные конфеты трюфель маэстро в Лишко. Что же, сегодня вечер итальянской магии. Уважаемый маэстро и уважаемый Василина, спасибо вам огромное. Спасибо. Ваши аплодисменты, Василине, ваши аплодисменты, друзья. Вы то, что хотите сказать. Я вам очень благодарна за такую работу и такую возможность сделать эти конфеты. Спасибо. Аплодисменты Vietmix, друзья. Спасибо. Спасибо. Квітучі рідних образці на зелених схилах стародавня Русь.